Всем привет! Хочу сегодня поговорить о препаратах, которые применяются при кашле, которые можно использовать самым маленьким деткам. Например, проспан, сиропик применяется для детей с первых дней жизни. Он идет на траве. В составе идет травка плюща, которая безопасна для детей с первых дней жизни. Чем еще этот сироп уникален? В том, что он идет без спирта этилового, без сахара и без всяких красителей. Действие у него тоже очень хорошее. Он обладает отхаркивающим действием, муколитик, это то, что он выводит мокроту хорошо, и также он снимает воспаление. Деткам самым маленьким тоже очень удобно по 2,5 мл 2 раза в день давать. Это очень удобно, потому что некоторые сиропы бывают и дают и по 3, по 4 раза в день. Это очень мне понравилось. У моего ребенка, ему 7 лет, и мы тоже вот его пьем сейчас в данный момент, и мне очень он нравится. Кашель стал более мягкий такой, хотя до этого у нас был очень сухой кашель, прям все скребло там. Препарат Реглиса тоже очень мне понравился. Он идет с 5 месяцев. Там идут такие гранулки. Сейчас я вам покажу. Вот такие вот гранулки идут в пакетик 1,3 грамма в составе. Разводить его тоже очень легко. Просто наливаете в стаканчик 1 ложечку столовую, это 15 миллилитров водички, высыпаете порошочек и даете ребенку. Препарат тоже очень классный, он обладает противовоспалительным действием, выводит мокроту тоже хорошо. Но самое главное, что вот у него идет, это противовоспалительное действие очень сильное. Его даже назначают, когда уже бронхиты сильные, бронхиальная астма, но трудно отделяемая мокрота. Поэтому назначают вот такие препараты, чтобы не затягивать и не доводить до антибиотиков. Препарат тоже очень хороший, он производится в России, но действие очень классное. Попробуйте. И проспан.